Кеслер выдвинул эту гипотезу еще в 1978 году. С тех пор она многократно подтверждалась. Подобно столкновению космоса и Ириди, в 2009 каждые 5 лет мы ожидаем столкновения крупного объекта с крупным обломком, отчего мусора станет еще больше. Дэн Кеслер также предсказал каскадный эффект столкновений. Каждый из них будет увеличивать вероятность дальнейших катастроф. Допустим, что какой-нибудь фрагмент врезается в спутник. Возникает множество осколков, самые мелкие из которых довольно крупные. Поскольку они движутся на большой скорости, они способны повредить космический аппарат, что создаст сотни еще более крупных обломков, которые могут врезаться в другой спутник, разбить его, и каскадный эффект продолжит набирать обороты. Эта теория оправдалась в 1996 году, когда обломки ракеты «Ариан», запущенной 10 лет назад, оказались на пути французского военного